На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру. Зинурова Кира, 5 лет, город Аша, детский сад номер 18. Стихотворение Соловьева «Ночь и день». Ночь зимой, как черный кот, день, как серенькая мышь. Но весна, весна идет, ярче звонче каплет крыш. Уж морозы не сдержать, шумные радости ручьев. Стали птицы прилетать, звонче щебет воробьев. Исчезают тьма и тишь, и теперь наоборот. Ночь, как серенькая мышь, день большой, блестящий кот.